забитый полностью. И это только второй этаж. На первом этаже людей столько же много. Для всех жилетов не хватает. Жилетов свободных вообще в принципе нету, но вот единичные висят на лавочках. Мне пришлось так походить, поискать. Вот и если так обратить внимание, то всех жилетов точно не хватит. Так, здесь повесили цепочку. Правда, наверное, чтобы обзор не загораживать.